Я уже говорил в прошлом закладе о том, что в церкви появляются разные ситуации, на которые мы пытаемся дать ответ. Это и вычетки, и различного рода какие-то и магические действия, разного рода концепции, которые возникают в сознании священника. И очень трудно их классифицировать, потому что если посмотреть... Ведь пачка продолжает верить в Бога как в Троицу, батюшка продолжает видеть во Христе и человеческую, и божественную природу. Поэтому, в общем-то, запрещать наказывать не за что. Но, тем не менее, существуют радикальные мысли у одинаковых священников, которые вот, можно попытаться классифицировать. И этой целью этой классификации э, я хочу э, поставить э, возможность разобраться, почему происходят э, такие, э, такие ситуации, почему мысли рождаются радикальные в головах э, священнослужителей, просто верующих людей. И буду опираться на классификацию одной святой, э, преподобной Марии Скопцовой, она в 2004 году была канонизирована Константинопольским патриархатом в числе еще пяти э, святых людей. И, по одной из версий, э, эта удивительная что святая э, погибла э, в застенках немецкого лагеря. Э, она узнала, уже освобождали эти лагеря. Э, во Франции вот советские войска когда шли и... Э, уже завтра или послезавтра должны были освободить узников, немцы старались побольше истреблять э, в концлагере людей. Она узнала, что э, женщина, ее сокамерница осуждена на то, чтобы сгореть в газовой печи, у нее осталось, осталась дочка, и вот она ночью одела одежду этой женщины, которая была осуждена в печь. И сама пошла в через два дня действительно была освобождена от лагеря эта женщина осталась жива. А вот э, после преподобной Марии остались труды, и вот она предлагает классифицировать типы религиозной жизни человека. Она говорит, что в православии существует синодальный тип благочестия, пустовщический тип, эстетический, аскетический и евангельский, на котором она делает больше всего упор. Постараемся разобраться. Вот первый это синодальный тип благочестия. Со времени Петра Великого наша православная церковь стала атрибутом великодержавной государственности, стала ведомством среди других ведомств, попала в систему государственных установлений и впитала в себя идеи, навыки и вкусы власти. Государство оказывало ей покровительство, карала за церковные преступления, требовала проклятий за преступления государственные. Государство назначало церковных иерархов, следило за их деятельностью при помощи губерпрокурора, давало церкви административные задания, внедряло в нее свои политические чаяния и идеалы. За 200 лет существования такой системы самым, ну, э, самый внутренний состав церкви видоизменился. Духовная жизнь отошла куда-то на задний план, а на поверхности было официальное государственно э, признанное вероисповедание, выдававшее чиновникам удостоверение о том, что они исповедовались и причащались. Без такого удостоверения чиновник не мог почитаться благонадежным с точки зрения государства. Система вырабатывала особую религиозную психологию, особый религиозный тип людей, особый вид нравственных устоев, особое искусство, быт, из поколения в поколение люди приучались к мысли, что церковь является необходимейшим, обязательнейшим, но все же лишь атрибутом государства. Благочестие есть некая государственная добродетель, нужная лишь в меру государственной потребности в благочестивых людях. Священник есть от государства поставленный надсмотрщик за правильностью отправления религиозной функции верноподданного человека. И в таком качестве он лицо, хотя и почтенное, но во всяком случае не более, чем другие лица, ведущие общественный порядок, военную мощь, финансы и так далее. Так в церкви оставались главным образом лишь теплохладные, лишь умеющие мерить свой религиозный порыв, умеющие вводить запросы души в систему государственных ценностей. Вырабатывалась таким образом и система нравственных идеалов. Высшей ценностью был, пожалуй, порядок, законопослушность, известная срединность, Вместе с тем довольно ярко выраженное чувство долга, уважение к старшим, снисходительная забота о младших, честность, любовь к родине, почитание власти и так далее. Никаких особых полетов не требовалось. Творчество было нивелировано слаженностью и общей направленностью государственной машины. Синодальный тип религиозной жизни, выдвигавший наряду с духовными ценностями ценности другие, государственные, бытовые, традиционные, тем самым не только переставлял и путал иерархию ценностей, но зачастую просто подменял христовую любовь, эгоистичной любовью к вещам Иерусалима. Трудно даже, э, невозможно видеть Христа, чувствовать охрестовление жизни там, где открыто провозглашается принцип обмерщения Церкви. Соборы венец и выражение синодального архитектурного искусства. Эти соборы подавляли своей монументальностью, обширностью, позолотой, мрамором, огромными куполами, гулким эхом, многобудовыми царскими вратами, богатыми ризницами, колоссальными хорами, поющие особо итальянские секуляризированные песнопения. Лики икон еле виднелись, окованные золотыми и серебряными ризами. Евангелие еле подымалось. Диаконом так тяжело был его оклад. И читал его так, что иногда нельзя было понять ни одного слова. Да его задачу не входило сделать свое чтение понятным. Ему надо было начать на каких-то небывалых низах окончить так, так, чтобы окна три бежали. Показать всю мощь своего голоса. Все было одно к одному, все было слажено во всех видах церковного искусства этой эпохи, все ставило своей целью явить мощь, богатство, несокрушимость Православной Церкви и покровительствующего ей великого государства. Следующий тип религиозной жизни – уставщический. Он носит следы совершенно иного происхождения. Он по сравнению с синодальным типом архаичен. Он никогда не умирал. Он впитался в синодальное благочестие, противостоя ему, но не борясь с ним. Синодальное благочестие застало его в церкви к моменту своего возникновения. Старое прячество выросло в нем и втянуло в себя его силы. Видоизменяясь и усложняясь, он дожил и до наших дней. Он может он может быть самое страшное и костное, что есть в церкви. Максимальным выражением этого костного, пышного, неподвижного духа было, конечно, старообрядчество. И в этом смысле оно имеет за собой огромные заслуги. Оно нам сохранило иконы древнего письма, оно сохранило древнейшие напевы. Оно вообще охраняло от потока жизни какой-то э, раз и навсегда зафиксированный момент в развитии благочестия. Но наряду с этим оно так смешало иерархию ценностей христианской жизни, что шло на муку и на смерть не только за уперстное крестное знамение, но за право писать имя Иисус или просто Иисус. Тут речь о вере в особую магию, не только слова, имени, но даже каждой буквы, из которой это имя состоит. И, как очевидно, страшная кара, постигшая такое старообрячество, отношение Слово истине. Какой нравственный облик уставщика? Каково его духовное содержание? Самая его большая жажда – это жажда абсолютной духовной устроенности, полное подчинение внутренней жизни внешнему, разработанному до мельчайших подробностей ритму. Внешний ритм охватывает собой все. Вне церкви он знает духовный смысл всех подробностей быта. Он придет посты, он живет день ото дня содержанием церковного круга богослужений, он зажигает лампады, когда это положено, он правильно творит крестное знамение. В церкви он также не допускает никакого порыва, никакого выхода из раз установленных жестов в определенный момент богослужения он становится на колени, в определенный момент кланяется, крестится, он знает твердо, что от Пасхи до Вознесения преступно встать на колени, он знает, сколько раз в году он пойдет к исповеди, и главное, он до тонкости изучил богослужебный устав. Он сердится и негодует, если что-нибудь в церковной службе пропущено, потому что это не полагается. И вместе с тем ему почти все равно, если читаемое непонятно или оно читается скороговоркой. Это не человек, предпочитающий э, панихиды, молебные акафисты и всем другим службам. Нет, его излюбленные службы самые редкие, больше всего великопостные. Особенно он отмечает сложность службы, когда какой-нибудь постоянный праздник совпадает с подвижным. Благовещение, например, попадает на последний день страстной недели. Форма, конструкция службы зачастую затемняет у него внутреннее содержание отдельных молитв. Он, конечно, фанатический поборник, Многочасовое пение псаломщика погружает его в известную атмосферу благочестия, создает определенный ритм его духовной жизни. Это главное, чего он хочет. Содержание ему не так уж интересно. Молитвы его продолжительны, они имеют постоянное неподвижное правило для них. В этом правиле очень часто повторение одних и тех же молитв, всегда на одном и том же месте. Главное такой человек имеет страстную веру в магию слова, в сочетание слов, жеста, ритма жестов. И несомненно, что эта вера в магию имеет под собой какие-то очень реальные корни. На этом пути действительно можно добиться очень многого, огромной внутренней дисциплины, огромной власти над собой, над всем хаосом человеческой души, даже власти над другими полной устроенности и завершенности своей внешней и внутренней жизни, даже своеобразного подзаконного вдохновения. Единственное, что на этом пути не дается, это любовь. Тут можно говорить на языках человеческих, ангельских, но не иметь любви. Правда, дела любви и благотворения входят в общий ритм уставщической жизни. Уставщик знает, что он должен подать нищему, особенно в пост. Он в свое время посылал калачи для заключенных в тюрьмах. Он даже может организовать благотворение, строить богадельни, устраивать обеды для нищей братьев. Но основной мотив для такой деятельности – это то, что она предписана, что она входит в общий ритм его жизни. Она является частью для его понимания вещей. В этом смысле у него очень развито чувство долга, послушания. И отношение к человеку определяется взятым на себя послушанием, а не непосредственной любовью к нему. Мы видим сейчас во всем мире жажду каких-то определенных и конкретных директив. Как веровать, за что бороться, как себя вести, что говорить, что думать. Мы видим, что мир жаждет сейчас авторитетных вождей, ведущих слепую и преданную массу за собой. Мы знаем самую страшную диктатуру из всех когда-либо существовавших, диктатуру идеи. Непогрешимый центр, партия, например, или вождь велит думать и действовать так-то, и человек, верующий в непогрешимость директивы, легко, изумленно и непонятно перестраивает свой внутренний мир в соответствии с этой директивой. Мы знаем наличие государственно-образовательных философий и миросозерцаний. Но главный вопрос, который хочется поставить уставщичеству, это о том, как оно отвечает на обе заповеди Христовы. О любви к Богу и о любви к людям. Есть ли в нем место для них? Где в нем человек, которому снизошел Христос? Если предположить, что в нем зачастую выражается своеобразная любовь к Богу, то все же трудно увидеть, каким путем идет оно к любви к людям. Христос, отворачивающийся от книжников фарисеев, Христос, идущий грешником, губницам, мутарям, вряд ли является учителем для тех, кто боится запачкать чистоту своих крест, поцеником при этом букве. Третий тип благочестия, эстетический. Можно думать, что во, эпохе, что во всей эпохе он имел своих представителей слегка замирая лишь тогда, когда жизнь ставила перед церковью задачи большого духовного напряжения, когда церковь углуевалась борьбой, была гонима, должна была отстаивать самую сущность христианства. Ведь по древней легенде самое э, зарождение христианства в Киевской Руси определялось актом известного эстетического благочестия. Святой Владимир сравнивал религии не по существу их внутреннего содержания, а по силе влияния их внешних форм. И он выбрал православие за красоту песнопений, за благолепие церковной службы, за то эстетическое потрясение, которое он пережил. Эстетизм всегда связан с некоторым культом старины, с некоторым археологизмом. Не мудрено, что именно в период его расцвета впервые была произведена оценка древнего искусства. Стали разыскиваться, расчищаться, изучаться э, старые э, иконы, создавались музеи иконописи, определялись иконописные школы. Э, но наряду с этим эстетический подход к вере э, стал вырабатывать и определенный нравственный облик, черты которого довольно легко уловить. Красота и ее понимание есть всегда удел меньшинства. Этим объясняется неизбежный культурный аристократизм всякого эстетического человека. Защищая ценности эстетизма, человек делит весь мир на друзей, понимающих эти ценности, и на врагов профанов. А думая, что основной церковной жизни есть ее красота, человек тем самым делит все человечество на малое стадо в особом эстетическом смысле и толпу недостойных, находящихся за церковной оградой. В представлении такого человека церковная тайна есть достояние избранных, не только грешные блудницы никогда не воссядут у ног Христова, но не восядут и все те, кто слишком прост, не изощрен, чтобы нададить удовлетворение высокой эстетики церковных богослужений. Люди в церкви начинают восприниматься или как толпа молящихся, декоративно необходимых для правильного ритма богослужения, или как надоедливые и нудные профаны, которые своим неумением, неловкостью, а подчас, может быть, и какими-то личными скорбями, потребностями нарушают общий благолепный и налаженный стиль. Человек млеет в облаках ладана, наслаждается старинными распевами, любуется строгостью и выдержанностью новгородского письма, прислушивается к слегка вычурной наивности стихир. Он все получил, он наполнен, он боится расплескать свое богатство, он боится безвкусных деталей человеческого горя, внушающего жалость, человеческой слабости, внушающего нецеливость, вообще маленького, чего-то неорганизованного, запутанного мира в человеческой душе. Несомненно, что в эстетическом типе религиозной жизни трудно искать любви. Думается, что и ненависть не находит себе места в нем. Если только холодное высокомерное презрение к профанам и экстатическое любование красотой. Есть сухость, зачастую, зачастую граничащая с формализмом. Есть бережение себя и своего мира, такого гармоничного и устроенного от вторжения всего, что может оскорбить, нарушить эту гармонию. Эстетические хранители благочестия, благолепия будут сторожить эту пропасть во имя гармонии, во имя ритма, слаженности, красоты. Профаны по другую сторону не пойдут ее преодолевать, потому что с ними останется боль, борьба, горечь, уродство жизни, и они перестанут верить, что с таким багажом можно и должно идти к церкви. И тогда в этом обезбоженном и тоскующем мире возникнут уже и сейчас существующие уже Христы, уже пророки разного вида и разной степени убожества. И плоскости, сектантские проповедники, баптисты, евангелисты, адвентисты, которые преподнесут голодным людям какие-то элементарно препарированные истины, какой-то недоброкачественный суррогат религиозной жизни, некоторую долю благожелательности и исторической декламации. Аскетический тип религиозной жизни, четвертый тип, свойственен не только христианству. Во все времена в истории абсолютно всех религий он существует. И тем самым можно сказать, что он является выражением каких-то существеннейших свойств человеческого духа. Нельзя характеризовать только христианство присущим ему аскетизмом. Это общая характеристика и индуизма, и магометанства. Он имеется и в античном язычестве. Более того, в якобы безрелигиозной среде, характерной для революционных течений XIX века, аскетизм есть явление типичнейшее. Можно сказать, что периоды церковной жизни, не пропитанные аскетизмом, являются тем самым периодами упадка, снижения бездарности, вялости. И еще можно сказать, что периоды вне церковной истории, не несущие на себе отпечатка аскетизма, тем самым громко свидетельствуют о своем бесплодии, о своей бездарности. Религиозная жизнь всегда аскетична, потому что требует от человека жертвы всем во имя высших духовных ценностей. И параллельно этому творческая жизнь тоже всегда аскетична в глубине своей, потому что тоже требует от человека жертвы всем во имя высших творческих ценностей. Можно сказать, что аскетизм в церкви никогда не умирал, но были периоды, когда он замирал, когда он делался достоянием отдельных душ, которых мы сейчас называем святыми. Этот особый аскетический тип имеет свои корни, как я уже сказал, не в христианстве, а скорее в восточных религий, религиях. И, в христианство вошел как некое особое влияние этих религий, видоизменяющие первоначальное представление об аскетизме. Разница не в методах проведения в жизни аскетического идеала, они могут быть разнообразны, но все это разнообразие применимо везде и не характеризует основного различия внутренних установок. Основное различие заключено в том, во имя чего человек вступает на аскетический путь. Тут может быть очень много мотивов, и далеко не все они сочетаемы в полной мере с христианством. Есть даже мотивы, находящиеся в остром противоречии христианству. Они особенно характерны для индуизма, на них выросли йоги. Они звучат в нашей современности в основных положениях всякого рода оккультных учений, в теософии, в антропософии. Эти мотивы – приобретения духовной силы. Аскетизм – есть известная система психофизических упражнений, обуздывающих и видоизменяющих природный путь человека и направленных к получению особых свойств власти над душой и природой. Можно повторным и упорным трудом подчинить воле свое тело, можно добиться и огромных психических изменений в себе, можно добиться власти над материей и над духом. Как гимназист должен упражняться, чтобы достигнуть ловкости, как борец должен следовать определенному режиму, чтобы развить мускульную силу, как певец должен петь упражнения, чтобы поставить голос, так и аскет. Этого типа должен следовать определенным указаниям, упражняться, повторять одни и те же опыты, есть определенную пищу, распределять целесообразно свое время, сокращать свои привычки, размерять свою жизнь, чтобы достигнуть максимума силы, заложенной в нем от природы. В сущности, что противопоставить такому аскетизму? Что ответить на такой своеобразный духовный натурализм? Единственное, что в мире сильнее его, это учение о нищете духовной, о растрате, о раздаче, о расточении духовных сил, о предельном обнищании духа. Единственное самоопределение, которое сильнее его, это слова Богородицы. Все раба Господня, да будет мне по слову Твоему. Практически человеку, несущему на себе все проклятия первородного греха и призван спасения своей души. Эта цель определяет собой все, определяет враждебность ко всем помехам на пути спасения, определяет все средства достижения его. Человек на земле как бы поставляет в начале бесконечной дороги к Богу все, и все является или препятствием, или помощью на этой дороге. Есть по существу только две величины. Вечный Творец мира, Искупитель моей души, и это ничтожная душа. Сокращая немножко, потому что перебираю время, <coughs> скажу, что словами апостола Павла что приобретая такой опыт аскетизма, если человек собирает его э как эгоист все для себя, то и становится эгоистом, и только словами апостола Павла можно сказать, что если я говорю языками человеческими ангелиями и ангельскими о а любви не имею, то иметь звенящий, или кимвал звучащий. Последний тип, о котором хочу сказать очень важный, это евангельский тип духовной жизни. Евангелие вечно, вечно евангельское благовестие. <свят> Конечно, этот тип не имеет никакого касательства к современному э, евангелическому сектанству, которое взяло из Евангелия лишь некоторое количество моральных предписаний, присоединенных к этому довольно своеобразную и убогую свою догматику вот, и стало выдавать это как подлинное учение Христа. Что самое для этого пути характерное? Это жажда охреставления жизни. До известной степени этот термин, охреставление, можно противоположить тому, что часто вкладывается не только в термин оцерковления, но и в термин христианизации. А церковление часто понимается как подведение всей жизни под известный ритм храмового благочестия, подчинение своих личных переживаний порядку следования богослужебного круга, введение в быт каких-то определенных элементов церковности, даже церковного устава. А христианизация зачастую просто воспринимается как исправление э, звериной жестокости человеческой истории при помощи прививки ей некоторой дозы христианской морали. Кроме того, сюда входит проповедь Евангелия во всем мире. А Христовление опирается на слова. Не я живу, но живет во мне Христос. Образ Божий, икона Христа, которая есть самая подлинная и настоящая моя сущность, является единственной мерой вещей, единственным путем данным мне. Каждое движение моей души, каждое отношение к Богу, людям, миру определяется с точки зрения пригодности этого явления выразить заключенный во мне образ Божий. Если предо мной лежат два пути, и я сомневаюсь. Если вся мудрость человеческая, опыт, традиция, все указывает на один из них, но я чувствую, что Христос пошел бы по-другому, то мои сомнения должны сразу исчезнуть. Я должен идти против опыта, традиции и мудрости за Христом. Но помимо непосредственного ощущения, что Христос зовет меня на определенный путь, есть ли какие-то объективные указания, говорящие о том, что мне это не показалось, что это не мое субъективное представление, не моя эмоция, воображение? Есть и объективные данные. Вообще в мире существуют две любви берущая и дающая. И это распространимо на все виды любви, не только к человечеству, к человеку. Каждый может любить друга, семью, детей, науку, искусство, родину свою идею, себя, даже Бога с двух точек зрения. Даже те виды любви, которые по всеобщему признанию являются самыми высшими, могут носить двоякий характер. Возьмем для примера любовь материнскую. Мать может зачастую забывать себя, жертвовать собою для своих детей. Это еще не обеспечивает ей христианской любви к детям. Надо поставить вопрос, что она в них любит. Она может любить отражение себя, свою вторую молодость, расширение своего личного «я». И тогда непонятно, в чем принципиальная разница между эгоистической любовью к себе и якобы жертвенной любовью к своим детям. Какова же была любовь Христова? Копила ли она что-либо? Соблюдала ли или мерила свои духовные дары? Что она пожалела, на что поскупилась? Человечество Христово было оплевано, заушено, распято. Божество Христово было воплощено целиком и до конца в этом оплеванном, заушенном, униженном и распятом человечестве. Крест, орудие позорной казни, стал миру символом самоотвлекающейся любви. И никогда и нигде от Вифлеема и до Голгофы, ни в беседах и притчах, ни в творимых чудесах Христос не давал никакого повода думать, что Он не весь до конца жертвует Себя, на спасение мира, что есть в нем какой-то резерв, какая-то святая святых, которую он пожертвовать не хочет и не должен. Он говорил, что если кто хочет идти за мной, да отвержется себя, возьмет кресло и следует за мной. Напоследок я хочу сказать, что смысл и цель доклада моего была в том, чтобы привести под вот евангельскому типу э, понимания вещей э, в церкви. Потому что м, любой опыт, который э, содержит в себе какое-то стяжание, кроме э, слов, конечно, Серафима Саровского «Стяжайте Дух Святой» и «Стяжай Дух Святой, ты вот у тебя спасутся», а стяжание ради себя, эгоистическое, будет обязательно э, проявляться в каких-то уродливых формах или благочестия, или впоследствии а, самовозвышения, а, будут находиться новые гуру, будут находиться новые методы для того, чтобы привлечь людей не ко Христу, а к себе. Опасный, а конечно, должен а, вести человека не к, Христу, не к себе, а ко Христу. И в заключение хочу позволить себе прочитать одно стихотворение. А, Когда-то в пришла одна талантливая поэтесса, и когда она, на мой взгляд, правильно посмотрела на христианство, когда о том, как ей должно будет жить после крещения, об этом ей рассказал духовник, для нее было проще всего написать стихи, и вот что она написала. Это трудный путь, это тяжкий крест через бред и муть, мимо теплых мест, и врагов любя, через брак и тьму. Кто-то ждет тебя, помоги ему. Там глаза в глаза, там душа в душе. Там солгать нельзя, не свернуть уже. Там чужая боль от своей больней. Слез оттертых соль, солоней своей. Так живя идут, через ему на свет. Это трудный путь, это тяжкий путь. Спасибо за внимание.